Аускультация сердца. Сердце выслушивается в теплом помещении, в условиях тишины, раздев человека по поясу. Аускультацию сердца желательно проводить как в положении стоя, так и в положении лежа, потому что некоторые звуки выслушиваются в вертикальном положении лучше, некоторые звуки в горизонтальном положении лучше. И также используется аускультация сердца до и после физической нагрузки. Точки аускультации. Всего точек аускультации 5. Первая точка аускультации – это верхушный толчок, место выслушивания митрального клапана. Вторая точка – аортальный клапан во втором межреберье у правого края грудины. Третья точка – клапан легочной артерии. Четвертая точка – трикуспидальный клапан выслушивается над мечевидным отростком грудины. И пятая точка – точка Боткина-Эрба, место прикрепления третьего ребра к грудине слева. Это дополнительная точка выслушивания клапанов аорты. Аускультация сердца позволяет нам определить звуки, которые выслушиваются при работе сердца. В норме выслушивается два звука. Это тоны. Первый тон – систолический тон, второй тон – диастолический тон. Наша задача при аускультации легких – определить эти звуки, который из них первый тон систолический, который из них второй тон диастолический. И в каждой точке разобраться, который тон первый, который тон второй. Это первое. После этого мы должны обратить внимание на соотношение тонов сердца. В норме в первой и четвертой точке выслушивается хорошо первый тон громче, чем второй тон. Первый тон он продолжительный и по тембру более низкий. Второй тон более высокий, более тихий и более короткий по сравнению со вторым тоном. Определяем в каждой точке, который из тонов первый, который второй. После этого определяем, есть ли ослабление или усиление этих тонов сердца. И третье, находим, кроме тонов, есть ли еще какие-то дополнительные звуки, которые мы называем шумами. И если есть шум какой-то точки, определяем, какой это шум. Это шум систолический или это шум диастолический. И затем определяем, есть ли шум в какой-то точке, куда он проводится. То есть место и радиации шума. Вот это правило аускультации.